Приветствую вас, дорогие зрители, и добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня я по вашим просьбам и по собственному желанию наконец-то начинаю изучение карты Промоц. Просто посмотрите на эти нереальные масштабы карты, посмотрите на то, насколько она огромная, а я вам сейчас скажу еще вот что. Суть этой карты в том, что тут видоизменены стоковые города, которые уже изначально и так есть в игре, да, например, вот тут Берлин, да, в целом, да, Германия и прочие всякие страны, Испания, Португалия, все DLC-шные тут есть страны, в общем, тут есть все и даже больше, потому что тут добавлены новые страны, тут, например, есть у нас Египет, Грузия, посмотрите, тут вот еще есть, в общем, очень много всего добавлено, например, Норвегия у нас увеличена, то есть она прям вот сюда продолжается, то есть очень много всего, а сегодня я поеду как раз-таки из Финляндии в Норвегию через Мурманск. У нас будет вот такой вот сегодня маршрут на 885 километров. Я поеду на Мане, можете его заценить, и самое главное, зацените мои номера. Именные номера. Очень-очень мне нравится, как все это дело выглядит. Повезу я замороженную рыбу, а точнее замороженный хек. Я его уже забрала с компании, и нам осталось буквально проехать 880 километров, да, и собственно, мы уже с вами окажемся в Норвегии. Напоминаю, из Финляндии мы сейчас едем в Норвегию. Едем мы в город Киркинесс, а сейчас мы с вами, слушайте, город называется Рованиеми. Рованиеми в Финляндии. Вот. И маршрут этот мне посоветовал подписчик. Вообще, многие из вас просили в целом про МОЦ, просто все время как-то времени не было, потому что были другие игры, на которые тоже хотелось посмотреть. Я всегда делаю то, что вы просите, снимаю то, что вы просите, и про МОЦ я тоже обещала, говорила, что про МОЦ будет в январе. Все, про МОЦ в январе, пожалуйста, давайте начинаем сами вместе изучать, смотреть, и, в общем-то, посоветовали мне именно вот этот маршрут, получается, из Финляндии в Норвегию через Россию, через Мурманск. Я сгенерировала груз, поэтому посмотрим, получается, это будет мой первый взгляд вообще в целом на Промоц, да, на вот на вот эту большую модовую карту. Самое, что интересное, это то, что мы с вами сможем катать по этой карте в режиме конвой, сможем катать по этой карте и в мультиплеере в том числе, то есть прям надо тормозить пораньше, то есть будет прям много интересного контента. Вы сами видели масштабы этой карты, и слушайте, изучать просто вот можно наизучаться до посинения в этой карте. Макдональдс, смотрите, стоит у нас тут. Вот. Поэтому, если у вас есть какие-то конкретные пожелания касательно маршрутов, да, куда мне поехать, в какой город отправиться, по какой стране покатать, то, пожалуйста, пишите всегда все ваши вот эти вот пожелания в комментариях, да, считайте, что у вас в моих комментах это книга отзывов, пожеланий и предложений. Вы можете что-то предлагать, можете что-то желать, можете критиковать аргументированно, а не просто Лиза, ты обезьяна с рулем, да, вот. Это я в шутку, конечно, да, то есть всегда, если что-то вам нравится, если что-то не нравится, вы всегда можете об этом сказать, написать в комментах, комментарии я всегда читаю, и, собственно, исходя из ваших пожеланий и потребностей, я иногда беру какие-то новые игры, беру маршруты, в общем, все, что вы хотите, все, что хотите, все для вас, рассветы и туманы, моря и океаны, промоции и суровые России, все, в общем, ой, поворотник не в ту сторону, забудьте, я думаю, думаю, можно не обращать внимания на то, что поворотник был направо, когда я налево поворачивала. Чисто как-то машинально просто вот оп, и все. Ну ладно.
Ничего страшного, как говорится. Ехать нам 800 километров, а возможно, некоторые участки дорог я промотаю в ускоренной перемотке, может, что-то подрежу, обрежу, я еще не знаю. Вдруг вообще все 800 километров будут настолько нереально красивыми, что я буду комментировать без остановки. Но пока что хорошо, пока что так спокойненько, интересно, пока что неплохо, пока что я не говорю, что 10 из 10, я пока что вообще никакую оценку не даю, потому что прошло, ну, всего лишь-то примерно 5 минут, я так думаю, сколько я вот здесь катаю. Справа у нас, смотрите, какие-то дома стоят, слева у нас отель такой, флаг Финляндии. Ой, ну вообще, так-то мило, так-то очень даже мило. Стоковые города тут тоже видоизменены, я так понимаю, там, может быть, дороги поменяли, может быть, какие-то детали новые добавлены. Я вот еще по стоку конкретно не катала. Именно здесь, я еще не знаю. То есть я буквально сегодня первый раз зашла и первый раз смотрю на вот эти вот красоты промоться, но я знаю, что на стримах прямо просили промоц, хотели промоцию видеть на канале в моем прохождении, в моем исполнении, чтобы на мою реакцию посмотреть. Пока что мне нравится, пока что очень даже и неплохо. Меня завлекает то, что тут можно будет и в мультике, и в конвое покатать вместе с вами. Вот. Какие-нибудь новые маршруты. А я видела в Исландии, тут есть такие жесткие серпантины. Это точно, вот эти серпантины, это точно будет для нас. Так, перестраиваемся. Ну, немножко опасненько, возможно, мы сейчас перестроились. Ну, ладно. Главное, что никто не убился. Мы же с вами осторожно смотрим по сторонам, все равно, тем не менее. Вот. О, посмотрите, слева у нас деревья, справа красота такая. Ну, так, чисто пока как будто бы где-то по России, по трассе едешь, вот такое вот ощущение. Не шибко вот этот участок похож на Финляндию, ну, это я, конечно, утрирую. Понятное дело, лес до поля, наверное, есть везде. Вдоль любой трассы. Временная, это же получается желтая, это временная разметка, насколько я знаю. Вроде временная. Да, я еще в автошколу учиться не пошла, кстати. Можем поговорить с вами об этом в 2023 году. Вы меня постоянно спрашивали: Лиза, когда на права, когда на права? И я всегда говорила: после Нового года пойду в автошколу я учиться. Недавно на стриме меня спрашивают: Лиза, когда на права? Я такая: после Нового года. То есть уже настолько привыкла говорить, что после Нового года, потому что я действительно планировала после НГ пойти, что до сих пор продолжаю иногда не специально так отвечать. Но на самом-то деле... О, добро пожаловать в Кемьярви. Кемьярви, наверное, правильно прочитала. Кемьярви, вот. На самом деле, уже в этом году я планирую записаться в автошколу, пойти учиться, сдавать экзамены, получать свое водительское удостоверение. Правда, конечно, я не знаю, с какого раза я там сдам все экзамены, практику, теорию. Это все очень, волнительно, это все очень страшно. Учитывая в целом мой общий такой фон повышенной тревожности, так скажем. Я всегда переживаю сильнее обычного, нервничаю сильнее обычного. И, конечно, вот эта автошкола станет для меня таким испытанием тоже в какой-то степени. Но если я смогу нормально все это осилить, сдать экзамены, так вообще дальше уже ничего и не страшно будет. Так. Ага. Какой магазинчик как будто бы справа, такой симпатичный. Но так-то очень приятная карта. Пока едем, пока мне все нравится, интересно, здорово. Так вот, по поводу автошколы, пойду в этом году. Правда, я еще не записалась. Выбираю среди автошкол, потому что на самом деле автошкол в городе какое-то нереальное количество, очень много, и на все автошколы отзывы разные. На одну и ту же автошколу может быть отзыв 5-звездочный, а может и 1 звезда, потому что все якобы ужасно и плохо.
И вот это вот все смотришь, изучаешь, ой-ой-ой, ай-яй-яй, и вообще в ступор в какой-то впадаешь, потому что не знаешь по итогу, что и выбрать, и куда по итогу пойти. Ну ладно, все равно. Выберу, пойду. Вот, и все будет нормально, хорошо. Также по поводу автошколы, как только пойду в автошколу, когда вот начну учиться, все дела, разнообразится также и сам контент на канале, потому что на самом деле, да, автошкола и жанр игр, да, в которые я играю на этом канале, очень тесно связаны между собой. Поэтому, конечно же, контент будет разбавляться чем? Я буду играть в City Car Driving. В это же время на стриме вы в чате будете каждую мою ошибочку мне выделять, и я буду вас слушать и учиться. То есть буду практиковаться еще в симуляторах, потому что я постоянно в них играю. Далее билеты ПДД на стриме, то есть будет чисто разговорный стрим, для вас лайтовый, для меня нет, потому что вместе с вами мы будем решать билеты ПДД, почему бы и нет, я думаю, это было бы очень интересно, плюс я понимаю, что среди моих подписчиков просто 90% это люди, уже имеющие права, да, а мне сюда нельзя, а мне сюда нельзя, водители и дальнобойщики, я знаю, и водители легковых автомобилей, то есть люди, которые давно выучились уже, и те, которые совсем недавно, поэтому ваш опыт и ваши знания будут очень мне важны и нужны в момент, когда я сама буду готовиться к экзаменам. Будем с вами решать, короче, билетики. Я буду жестко тупить, вы надо мной смеяться. Все как всегда. Да шучу, конечно. У меня на самом деле хорошая память, и если дело касается и теории, то теорию я, скорее всего, сдам хорошо, потому что я всегда все зубрю, все учу, память у меня хорошая. Но тут самое главное не понимать, самое главное не просто зазубрить, тут главное понимать еще, о чем речь идет, да, в том или ином правиле, поэтому одной памяти мало. О, Россия, Россия. Все, приехали на родину. Так. Так. Добро пожаловать в Российскую Федерацию. Welcome to Russian Federation. Так, ну мне пойди сюда. Тут что-то так много машин, такой плотный трафик. Довольно-таки плотный. Ехать еще 735 километров. То есть мы с вами преодолели сколько? Примерно 100 километров. А я вам уже успела рассказать обо всем. Об автошколе, о промоте. Все на свете, все на свете. Почему так долго? Можно и быстрее документы проверять. У меня вообще не надо. Меня в игре все знают уже. В Евротраке. Ну давай. Сколько на самом деле, интересно, в реальной жизни вот стоят на таможне по времени? Наверное, всегда по-разному. Я слышала вот историю дальнобойщиков, но это не на границе с Россией, это где-то в другом месте, что ли, не помню. И бывало такое, что могли и по несколько суток даже стоять, представляете? Там такая очередь порой бывает, что очень долго стоишь, ждешь. А если еда кончится, а магазина рядом нет, тоже представляете, как это тяжело. Давай, проезжай. Проезжай. О. Давай. Ой. Все, спасибо. Все. Добро пожаловать. Замечательно. Все, поехали. Поехали. Ну что, вот сейчас мы с вами на российские просторы и посмотрим. Мурманская область. Все, пошла Россия. Давайте с вами внимательно смотреть. Ну, я так говорю, потому что я знаю, что
у меня аудитория СНГ, так скажем, ну, основная, конечно. Вот. И многие из вас, конечно, многим из вас знакомы вот эти все пейзажи. А кто из Мурманска, так те вообще, пожалуйста, давайте в комментариях отзовитесь, ребята из Мурманска, из Мурманской области. От вас вообще больше всего жду комментариев по типу похоже, не похоже. И оценку по 10-бальной шкале тоже будет интересно почитать, потому что я-то очень далека от Мурманска на самом деле, поэтому никогда там не была. И не знаю, побываю ли когда-нибудь, конечно. Поэтому давайте пишите, похоже, не похоже. Тут у нас какая-то деревушка совсем маленькая. Овечки. Там паслись овечки. Ого, асфальта нет. А где О боже, а где дорога? А где дорога? Это что такое? А можно обратно асфальт, пожалуйста? Ой, ой, ой. Можно хотя бы, чтобы она просто была ровная. Божечки мои. Но зато птички поют. Может быть, это новую дорогу делают? Просто еще не завезли остаточки асфальта. Я не знаю, слушайте. Нифига. Но это точно Россия, да. В других странах вот так вот автобусы, конечно, не лихачат. Особенно по такой дороге с такой скоростью. Если я еду 70, сколько он едет? Ну ладно. Так, мост пошел. Мост пошел. Оп. О, как красиво. Слушайте, вообще. О. Вот это прям круто. Это прямо круто. Это прямо интересно смотреть. Но знаете, про модс мне все больше и больше начинает нравиться. Прямо классно. Ну вот такие дороги я тоже люблю. Это какие-то отголоски суровой России пошли. Ну, конечно, суровая Россия это такая немножко для мазохистов карта. А я ее люблю. Там очень тяжело порой. Тоже в какую-нибудь гору подниматься или спускаться по серпантинам. В общем, суровка это что-то с чем-то. Надо, кстати, суровку тоже возвращать. Довольно давно не было суровой России. Так, ага. Вот я как отвезла грустно 5000 километров по суровой России, а там масштаб 1 к 1, к слову. Ну, конечно, у меня были еще переправы и все такое. Ага, тут стояночка, тут можно поспать. Только тут у нас почему-то сломанные деревья. Ну ладно, какая-то интересная, конечно, непонятная остановка для сна. Ни магазина, ничего нет. А где кушать? А где спать? Не, ну ладно, там в грузовике можно поспать, конечно, просто. Ой, разваленный дом. Бывшая речка или это какое-то болотце. Ну вот реально напишите, похоже на Мурманскую область это или нет. Я вот при всем желании не знаю, похоже или не похоже. Но очень красиво. То есть, что, но вон посмотрите впереди, да, справа пейзажи нереальные. Очень здорово. Так, у нас тут полиция. Полиция, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Поехали! Побыстрее немножечко, да, чтобы нас никто догнать не успел. Тут у нас опять какой... А, нет, я думала опять какое-то отсутствие дороги. Это просто... А что это? Почему он такой серый? Так должно быть? Что это за дорога такая? Он выцвел? Это очень старая дорога, которая выцвела? Или что это? Почему серая? Вроде еще и ровная, но почему-то серенькая все равно. Слушайте, так вот так неровно. Так неровно и страшно. Разгоняться страшно. Ой, слева тоже какая-то прямо красота. Слушайте, ну вообще так-то про модс мне все больше и больше начинает нравиться. Вы посмотрите. Ну вообще, да? Скажите да.
Не, классно, классно, мне нравится. Я такое люблю. Я люблю насыщенные, такие полноценные карты, детализированные. А тут даже борщевик они поставили. Даже борщевик, смотрите, это же борщевик. Вроде борщевик, он растет, вон, смотрите. Если не борщевик, меня поправьте, но очень похоже на него. И справа там какой-то одинокий домик стоит в стороне. И одинокий. Опять, да что такое? Вы посмотрите, как автобусы себя ведут. Вы видите? Давай, тут ограничение 60. Куда тут обгонять? Так, у нас главное. Главное. Поехали. Поехали, поехали. Ага. У нас впереди опять отсутствие дороги пошло. Да, видимо, я так понимаю, в Мурманске с дорогами не все хорошо. Возможно. На самом деле, просто вот где я живу, да, вот посмотрите, опять какие-то бешеные автобусы. А вон ту машину тоже, что ли, обгонять собирается? В общем, там, где я живу, дороги очень хорошие. То есть даже где-то читала статью, что вот в Тюменской области дороги, если по России, то они одни из самых лучших. Уже в Екатеринбурге даже дороги похуже. Там прям намного похуже местами. Причем даже в самом городе. А в Тюмени очень хорошо. Очень хорошие дороги. Посмотрите. Посмотрите, вон опять. А куда он торопится? Это что, какая-то экспресс-доставка людей у него? Вы посмотрите, он будто на Луну собрался. Еще в таком месте обгоняют, когда и так-то ничего не видно. Да, это странно. Это очень странно. Не понимаю, не понимаю. Нам тем временем осталось, кстати, 586 километров. Еще немножечко. Ой, опять начинается нормальная дорога. Слава богу, наконец-то. А, нет, ненадолго. Ненадолго. Ну ладно, тут, кстати, сплошная. Я бы хотела бы его обогнать. О! Спасибо. Ой. А вот теперь спасибо. Я надеюсь, там сейчас никто не вылетит. Вот, кстати, я себе отключила виртуальное зеркало второе. У меня всегда было правое виртуальное зеркало. Долгое-долгое время я с ним ездила, мне с ним было удобно, я с ним парковалась, и, в общем, все только с ним. Но недавно мне написали в комментариях, сказали: Лиза, ты уже так долго катаешь в симуляторе, да, так долго в этот Евротрак, в American Truck, что использовать виртуальные зеркала это уже не для меня. Пора от них отвыкать. Поэтому я прислушалась. Теперь я всегда стараюсь отключать это виртуальное зеркало, если только случайно не забываю, и пользоваться вот этим вот настоящим, которое, ну, в данном случае в Мане у меня внутри кабины. Кстати, Ман очень красивый. Симпатичный Ман, мне такой вот цвет нравится. Такой красивый-красивый грузовичок. Вы посмотрите, вообще такая прелесть, да? Ну, прелесть вообще. Такое ощущение, будто автобус опять хочет обогнать кого-нибудь. Сейчас всех будут обгонять. Или я. Тут что-то так много машин. Я бы, может быть, всех бы и обогнала, только впереди поворот налево скоро будет. Так что пока что едем спокойно, адекватно. Обгон запрещен. Остановка. А тут что, какой-то населенный пункт? Тут что, люди живут? Где? Мончегорск, Кандалакша, Лоухи. Лоухи. Все.
Трасса Е105. Справа у нас какой-то полузаброшенный дом, как будто бы. А нет, кстати, там аж 3 гаража. Нормально. О, госавтоинспекция Мурманской области приветствует нас. Конечно, конечно, приветствует. Здравствуйте. О, как красиво. Посмотрите, прям красота такая. Главное не убиться, а то я почти по встречке еду, когда пытаюсь вам показать что-то красивое. И часто бывает такое, что мне начинает мотылять. О, посмотрите. Ну какова красота, господи. Ну вы гляньте. Ну как красиво. Ну вообще, просто. Красота, такая красота. Не, реально очень здорово. Прям очень здорово. Сейчас еще посмотрим, что нас ждет в Норвегии, потому что мы до сих пор с вами по России едем. Потом с вами в Норвегию. Посмотрим, что в Норвегии, в Киркенесе, что будет красивенького, интересного. Мончегорск, Оленегорск, Мурманск. Кольская АЭС. Красиво. Ой. Вот, когда пытаюсь показать, вот оно начинается. За это извините, не специально. Ой, какова красота. Если в Мурманске правда такие красоты, я бы хотела бы там побывать, конечно. На самом деле, вот эти все модовые карты дают нам довольно-таки неплохую возможность хотя бы немножко попутешествовать по подобным местам, даже если это масштаб 1 к 19, да, все равно здорово, что есть такие модовые карты, потому что зачастую они все равно по возможности отображают то, что есть в действительности, да, в городах, и это здорово, что вот мы можем с вами скачать модовую карту и отправиться в путешествие по неизведанным нам, но очень интересным местам, либо же по родным краям, да. Вот приятно, если ты живешь в Мурманске, сел в Евротрак и катаешь по родному Мурманску. Это тоже ведь очень приятно. Я вот именно поэтому очень сильно люблю карту Сибирьмап, потому что там мой родной любимый город, и, между прочим, Сибирьмап очень классная карта, супер детализирована. Ой, я постоянно про нее так говорю, я реально эту карту больше всего люблю, но Промоц тоже сейчас встанет с ней на одно место. И сейчас как встанет, ну, в смысле карта на одно место, Сибирьмап, да, и я буду очень сильно ее любить. Вот точно так же. Если она меня ничем не разочарует, конечно, но я думаю, вряд ли. Здорово. Видно, что над Промоцем тоже проделано очень много работы, потому что, ну, вот воссоздать вот это все, да, в таких огромных масштабах, это просто что-то с чем-то. Поэтому, конечно же, мододелы большие молодцы. Река Манча. Поэтому и город Мончегорск. Я надеюсь, я правильно ставлю ударение. Мурманск. Такой маленький городочек. Такой маленький городочек. Так, там такие домики маленькие. Наверное, это какой-то пригородный такой, да? Городок. Или какой-то, может, закрытый город. Не знаю, вот не знаю, правда, про этот город я ничего. Просто, судя по тому, что тут вот настолько малыш, наверное, он и в реальной жизни тоже такой. Город-малышок такой. Давайте мы с вами совершим обгон уже наконец-то. Оп, нет, не совершим. Извини, быканула, извини, просто хотела поздороваться лоб в лоб, сказать привет, больше так делать не буду сейчас. Не специально. О, река Титовка. Красиво. А почему разметки вообще нет? Ну, то есть между полосами совсем нет разметки. Это что означает? То есть, что и обгонять можно, да? Сплошной нет.
Прерывистой нет. А почему так? Так тоже, ну, так должно быть, так может быть. Просто вроде бы обычно везде разметочки. Разметочки везде лежат. Или, может быть, это я со своего города с идеальными дорогами так думаю. О, у меня руль, смотрите, сам по себе живет. Сейчас. О! Да везет нас, это автопилот. Почти Тесла, только ман. Ну и иногда поправлять немножко надо. На самом деле, резонанс двигателя у меня выключен, потому что когда руль трепещет сильно, это немножко на реальную жизнь не похоже, как мне в чате писали. Вот. Поэтому резонанс двигателя я выключаю. Вот сейчас почему он вот это делает? Я не знаю. Ну, слушайте, я не держу ни газ, ни тормоз, и вот он все равно вот так вот как-то. Может быть, какие-то настройки тоже грузовика, которые связаны с рулем, да, вот что вот. Хотя это новый профиль, но резонанс точно выключен. Но может быть на этом профиле настройки руля чуточку другие, поэтому руль у нас такой. Пошел такой, пошел в пляс. Но нет, это точно не резонанс, это что-то другое. Поэтому он так себя ведет. Ехать. О, боже, нет, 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 мне не нужна виртуальная камера. Ехать еще 366 километров. Совсем немножечко еще осталось. Ну как, на самом деле, прям вообще ничего. Всего ничего осталось. И я так понимаю, мы с вами прямо заезжаем сейчас в Мурманск. Посмотрите направо. Домики. Да, Мурманск через 2,5 километра. Вот, смотрите, заезжаем в город. Угу. Можем любоваться. Завод какой-то большой, смотрите, впереди стоит. Прям большой-большой такой заводище. Если это завод, конечно. Может быть, это ТЭЦ просто. Так. Ну, слушайте. Интересный такой город. Только дома почему-то как будто бы старенькие такие вот. Панельки одинаковые везде стоят. Я не знаю, так ли это на самом деле. Мурманск. Ай-ай-ай-ай-ай. Танк у нас тут стоит. Так. Так. Ну, интересный такой, Прям, слушайте, и вверх и вниз, и вверх и вниз. А зимой тут как? Наверное, гололедица такая. Заправьтесь отдыхом в Сочи. С радостью бы, конечно бы. Все мы с вами бы с радостью заправились бы отдыхом в Сочи или где-нибудь еще. В Турции. Так. Блин, красивый город. Так интересно. Вообще красиво. Мне нравится, слушайте. О, белорусский этот едет. Теодора это вроде бы... Или нет, подождите. Слушайте, не... Ну, вроде бы, а вроде бы и нет. Неровно я встала. Да, мешаю немножко. Слушайте, ну вообще... Так, поехали. Пропускает. Какова красота, а? Кольский залив. Угу. Будем тут ехать, чтобы никому не мешать. Ой, ну ой. Ну ой, просто. Какова красота. Ну посмотрите. Ну это что-то. Ну что такое? Что такое вообще? Ну, молодцы, конечно, кто вот это создал. Ну, вообще. Ну, представляете?
Ну, красота, ну, вообще красота. Мне нравится. Мне очень нравится. Запретная зона проезда иностранного транспорта. А, ну мне можно, я не иностранный... Ну как, ну вообще-то иностранный. А где я еще поеду? Ой, какая справа красота. Блин. Ну вообще, ну вообще. Слушайте, спасибо вам большое за то, что вы мне подсказали о промоте. Я думаю, в промот мы засядем надолго. Реально это того стоит. Карта точно стоит нашего внимания. И вот сейчас, когда нам осталось уже 311 километров, я могу сказать, что действительно карта на 10 из 10. Да, не знаю про другие участки этой карты, но если здесь так, вряд ли в других частях хуже, поэтому мы с вами точно и 100% забираем эту карту для дальнейшего изучения. Я надеюсь, вы со мной согласны. Но, конечно, свое мнение, если что, тоже пишите в комментариях, если хотите высказаться, что-то сказать, что-то пожелать. Ой-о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 й, это что за дороги-то такие? Да кто? Кто пожевал дорогу в этом месте? Будто взяли, пожевали и выбросили обратно. Ужас какой. Так, тут у нас просто открыто. Тут просто проезжать можно. Как-то довольно-таки странно. Ну ладно, река Титовка. Опять. Уже, наверное, третий раз мы ее видим. Ой, есть какая-то супер неровная дорога у этого моста. Так, пограничная зона, проверка документов КПП. Окей. Сейчас будем опять документы проверять. Или не будем проверять документы? Так, ну я так понимаю, мы с вами уже вот в Норвегии, получается. Или почти в Норвегии. Нет, еще не в Норвегии. Так, тут мы просто останавливаемся. Ну и как бы едем дальше, я так понимаю, и все. Норвегия через 5 километров, представляете? Какое-то странное КПП на самом деле. Или так и должно быть?
Жесть, конечно, сейчас была. Вот эти серпантины. Это просто что-то с чем-то. Я чуть не сдохла в буквальном смысле, пока спускалась. Это было очень тяжело. Очень тяжело, очень необычно. Так. Теперь нам осталось только, наконец-то, запарковать наш груз. На самом деле, очень получился такой у нас долгий рейс. Я не ожидала, что меня ждет в конце. Я не думала, что тут будут сейчас вот эти нереальные серпантины, поэтому я настолько сосредоточена была, что просто молча их проехала. Так, я заехала не туда, куда надо. Да, сейчас у нас будет проблемка. Так, нам, получается, туда. Вот сюда вот. Ну, жесть. Вообще, конечно, был заезд. Так. Все, паркуем. Это было что-то нереально нереальное, но по итогу груз я все-таки отвезла. Это был мой первый груз вообще по карте Промоц, поэтому если вам все понравилось, пожалуйста, поставьте лайки, напишите комментарий, также пишите ваши пожелания, куда поехать в следующий раз по этой же модовой карте. Ну а мы с вами встретимся в следующих роликах и на стримах. Так что всех вас целую, обнимаю и всем пока. Девка за рулем.